Ребята, всем привет! Многие, наверное, жалуются на посторонние шумы, стуки в передней части подвески на Honda Civic. Нередкая болячка. Поменяйте стойки, поменяйте рулевые наконечники, шаровые опоры. Все поменяете, но шум остается. Такой же случай случился со мной. Я все поменял, а посторонний шум так и не ушел. Слышны маленькие стуки на небольшой скорости по ямам. Вот. А виной всему оказалась такая простая болячка. Это датчик положения кузова. У нее крепится вот такой вот своей так называемой стойкой стабилизатора. Не знаю, как правильно поправить меня, если что. Вот. И виной всему вот этот стук. Вот этот посторонний шум и доставляет дискомфорт многим, наверное.